22 апреля 2000 года общее собрание жителей Лоцманской Каменки утвердило символы поселка, герб и хоругви. Герб. На синем щите изображен запорожский казак с золотым лоцманским веслом в руке, окруженный 9 серебряными треугольниками. Хоругви. Синее квадратное полотнище, на котором изображены 4 перекрещенных лоцманских весла желтого цвета, а между ними 9 равнобедренных треугольников.